Предлагаю поговорить фахверковый дом. Да нет, ты знаешь, есть дома фахверковые, которым уже порядка 600 лет. И до сих пор, ты в Германии имеешь в виду, да? Да, они до сих пор стоят, и, в принципе, 600 лет по сравнению с нашим Питером, это серьезно даже, да? Ну, соответственно, конечно, это, можно сказать, родоначальники, да, стиль родоначальник европейских городов, и, в общем, начиналось развитие именно спортовых городов, да, где были сосредоточены огромное количество работников, которые строили корабли. Вот. И если посмотреть вот этот стиль фахверк, да, я когда впервые его увидел, я не мог понять, что же мне он напоминает. А потом, со временем я понял, это в принципе каркас корабля. Потому что есть в фахверковых старых строениях, да, именно такие плавные линии деревянных элементов каркасных, которые просто один в один напоминают скелет корабля. Да. И вот именно ремесленники, которые собирали суда, они строили параллельные города. Из того, что осталось. Это, помнишь, из того, что осталось, фильм «Троя», помнишь? Заказ. Фильм «Троя», «Троянский конь». Да. В принципе, за 7 дней из остатков из островов кораблей собрали, могли домик собрать. Дома-то строились не одноэтажные, да. Посмотрите, земля была дорогая. 5-6 этажей. В общем-то, это практически строение, которое в сравнении с питерской застройкой 18-19 века. Да. Поэтому, конечно, мастера были высококлассные. Соответственно, сама технология отрабатывалась веками, можно сказать. Да. Ну, тогда немножко о технологии. В принципе, если ты говоришь о классическом, например, там, фахверковом доме, которые там вот в Германии сохранились. Кстати, они условно так сохранились, потому что там во время войны очень много всего пострадало, но некоторые остались. Практически целые, да. Но немного, но это конструкции, достаточно массивные балки, которые собраны, ну, в треугольные, так скажем, рамы для жесткости. Это жесткое соединение. И пространство это заполнено там, тем материалом, который был, соответственно, по карману. Ну, поначалу это заполнялось, так называется, самон. Саман, да. Это практически смесь глины с соломой. Камни. Да, камни, строительный мусор. То есть, да, практически шло все, что твердеет и держит форму. Вот, соответственно, но это отдельные не дома. Это не несущий меш. Это не несущий. Несущий это каркас. Да. И он каркас, он практически всю жесткость здания он и держал. И если взять вот, отдельные города, которые подвергались землетрясению, да, разрушались практически все здания вокруг. То есть и соборы, и каменные дома, а вот фахверк пустые. За счет практически землетрясения на фахверк практически не влияли. За счет рамы, да, за счет жесткости вот этой. И за счет того, что рама, она может немножко и гулять, да, то есть там какое-то движение происходит, но она не разваливается. Соответственно, за счет своих узлов жестких и своих связей диагональных и вертикально. Соответственно, этот прием, он практически был родоначальником каркасной системы вообще всего строительства. Я тебя чуть удивлю, но мне интересно, когда мы об одном говорим, я готов поспорить. В общем, берем, как ты сказал, 500-600 лет там, Германию, там, ну, или Европу, и, на 1000 лет, короче, Японию. Согласен? Куда тебя занесло? Ну, я могу сказать, что если посмотреть 1500 лет назад, вот, я имею в виду классические японские дома, это классические фахверки. Согласен с тобой. То есть, ну и даже фахверк, даже фахверк, даже как
Ну, то есть между факерским и шале, то есть японцы что делали? У них вообще самое главное это была крыша. Крыша это надежно, крыша это вот самая массивная конструкция. Там были такие же опорно-балочная конструкция. Есть определенные фишки в архитектуре, которых нет в европейских. Я даже вот с собой, видишь, что взял? Знаешь, что это такое? Это, это все, это вот элементы как раз японского факерского дома. То есть японцы, если они делали мечи, они делали это очень хорошо. Если они строили дома, то в принципе, что у них дома, как кстати говоря, наше русское зодчество, у них не было металлических. Они все достаточно, как ты сказал, жесткие соединения, они за счет врезок, рубок. И этот дом был достаточно жесткий. Но если задам кому-нибудь вопрос, можно ли сейчас современный фактор, который у нас его называют в России, например, собрать в Японии? Как ты думаешь? Ну, в принципе, если постараться, я думаю, можно. Потому что нет. Мастера так можно. Нет. И сейчас. Почему нет? Ну, я тогда обосную. В общем, это достаточно легко проверить. Тоже интересовался вообще японской архитектурой. У них понятие дом – это дом на 20 лет. Все, 20. Потому что там очень большая влажность, и там больше деревянный каркас, он не выдерживает. А там не выдерживает все. То есть в любой влажной стране… Землетрясение, во-первых, очень серьезное. Цунами, землетрясение, сели – это все Япония. Но основная их беда – это грибок, это бактерии. То есть любая защита от дерева, у них даже я больше скажу, что они говорят, что этому храму 600 лет или 700, но на самом деле ему 15-20. Там даже фильм, который знаменитые снимают, то есть стоит один дом, а рядом стоит точно такой же. То есть это 20 лет, его полностью разбирают и переносят по-другому. Либо у них дома состоят из таких конструкций, которые лапу вынимаешь, эту меняешь, вставляешь. То есть замена практически всех элементов. Это имеется в виду классический, так скажем, японский фактор, если я его так называю. Сейчас, в принципе, дома в Японии строят по такой же пикельной балочной конструкции, но сейчас все дома, они, поскольку там земля очень дорогая, дом стоит рядом с домом, все они, в принципе, в японских панелях. Имеются частные дома, большинство. И по сравнению с нашим факерским домом, то есть получается, что у них нет балок, которые подвержены атмосферным осадкам. То есть они закрыты, соответственно, Во-первых, там чем еще отличаются, даже визуально, японские эти факерковые дома европейские. Форму крыши, если ты обратил внимание, у них коньковая часть загнута, а в китайских и южнокитайских вообще архитектурных зданиях вообще загибается она чуть ли не на 90 градусов. Для чего это? Сейчас, кстати, рассказываю, покажу. Я очередной раз у ребенка стащил, чтобы примерно показать, как японцы крышу набирали. То есть они крышу по такой технологии ее набирали, но только каждый следующий элемент, он шел, увеличение, Там современный, форма, форму так она загибающая. Она сюда и шла. Для чего они загибали эту форму, знаешь? Нет. А загибали из-за того, что ливни колоссально сильные. Чтобы уменьшить поток воды, потому что поток воды, если идет по прямой, он может близлежащее это окружение вокруг дома просто снести. И поднять землю, и дом может просто завалиться. За счет этого скругления, то есть вода резко сокращает скорость движения и уже потом уходит в сливы. То есть водоотведение у них было очень важно. То же самое и китайская, и вьетнамская архитектура. Мне, кстати, приходилось проектировать во Вьетнаме.
несколько объектов делали. И вот, в принципе, даже в современных промышленных, когда в промышленности работал, промышленных объектах мы даже использовали частично вот такие методы, потому что мы делали скатные кровли и загибали именно вот карнизную часть для того, чтобы сократить напор. Потому что ливни до сих пор. Я тоже был в Вьетнаме. Я вот постараюсь вот сейчас на слайде показать. Тоже иногда в Вьетнаме заходишь, и вот храм, прямо вот тоже вот он деревянный, с падогами, вот такая. Ну, правда, здесь тоже такое перемешивание стилей. Японский, китайский, там, вьетнамский. Там все практически одна территория была. То есть, соответственно, у них все это переходило из рук в руки, друг друга воевали, друг у друга посматривали. Архитектура очень так схожа. Даже те же монголы. Да, у монголов практически такие же мотивы.